Я живу уже очень давно. Меня зовут Ледяной Джек. И мне никто не нужен. Никаких правил, никакой ответственности. Красота, а не жизнь. Здравствуй, дружок. Давно не виделись. С той пурги в 68-м. В пасхальное воскресенье. Ты что, до сих пор на меня злишься? Точно? Да. Но я пришел не из-за этого. Парни! А вот и он, Ледяной Джек! Санта? Ого! Надеюсь, эти тебя не обижали? В мешке, через волшебный портал. Что может быть лучше? О, чудно! Это ведь я придумал! Все вместе. Большая четверка. Санта-Клаус, зубная фея, песочный человек и пасхальный кенгуру. Кто? Я кролик, понял? Наша задача – защищать детей всего мира. Но мы столкнулись с угрозой, с которой не сталкивались еще никогда. Какой чудесный сон. Что может быть сильнее его? Лишь страх. Ты должен помочь нам. Но почему я? Ты обладаешь особой внутренней силой. Без тебя нам не справиться. Вперед! Песочник! Песочник! Проснись! Пошли! Страх ты не растопишь, Джек. Я тебя не боюсь. Мы сплотимся. Ты займешься теми, что слева, а я теми, что справа? Крылышки к бою и пленных не берем! Я тоже в списке непослушных? Причем на первом месте.